Если у нас произошла любовь, Все. ты разрушила мечту многих. Мы должны думать о комфорте наших сотрудников. Только с бубном мы, по-моему, очень не танцевали вокруг пациента, но, в принципе, Нет. были на грани этого, да? Моя жизнь будет на 21 год, и я с вами. Да, да. Зачем тебе это? Очень важно, чтобы сотрудники были счастливы. Колись. Колись, что ты Обратная делаешь? Обратная связь, Светренко. Мы не имеем права наших. В этом году нашей компании 25 лет. Ну это прям сегодня это такая прям дата, мы к ней готовимся. И я задался целью сделать такой проект, может быть, можно его назвать как, как серия документальных роликов или фильмов. История компании глазами людей тех, которые работали в этой компании. Ты один из тех людей, которые работают больше 20 лет. 21. 21. Но это прям э, очень такой показательный э, момент. И э, для многих 21 год в, в компании это прям то, к чему стремится. Почему ты 21 год с компанией? Вот э, Откуда у тебя желание э, быть с нами 21 год? Я пришла в компанию, это был 2003 год, март месяц, и тогда это был детский сад, три кабинета, три установки, и собеседование проводила Елена Матвеевна. Mm -hmm. Клиника СКД еще была на этапе строительства, и мы были в детском садике, ну, я думаю, что коллектив. Коллектив, руководство, настолько все приняли, настолько это было, наверное, как-то удивили, когда я пришла в компанию, это было начало марта, у меня был день рождения, 9 марта, и я была буквально три дня на дне знакомства, и просто как приходила посмотреть, как работает клиника, как работают врачи, ассистенты. И мне меня поздравили с днем рождения. Это, конечно, было, знаете, как такое вот ну для меня, мне было очень приятно, и тоже, знаете, как ну, не подкупила, но вообще вот от компании я такого не ожидала. Коллектив менялся за эти 21 год, да. Да. уже много сотрудников приходило, много уходило по той или иной причине. Почему ты 21 год в компании? Я не знаю, что послужило тем, что я осталась. Но когда мы уже переехали в 2003, в конце года переехали в клинику СКД. Это была большая клиника, это была просторная клиника, и ну, опять же, там, когда мы выехали с детского сада, но здесь было совершенно все по-другому, и здесь очень сильно хотелось работать, да, потому что были условия труда, да, это было комфортно, это был совершенно другой уровень. Это компания, где постоянное развитие. Да, угу. поэтому наверное, вот 21 год э, я не остановилась да потому что я пришла э, еще на в качестве ассистента угу. сегодня я руководитель клиники первоцентр сегодня я Круто. есть наставник ведущий специалист первоцентра поэтому знаете наверное вот этот э, э, этот путь который в течение 21 года да то есть я проходила я все время росла есть такая иллюзия у многих молодых людей что вот можно проснуться проснуться знаменитым или проснуться uh -huh. а -а а специалистом. А ты сейчас говоришь, что 21 год а развивается компания, развиваешься. Ты в компании, а ты веришь, то, что может случиться чудо, и человек может вот прям взять, проснуться а успешным? Нет. Почему? Ну, ну, вот потому это, что это, ш... это ну, люди сложный х... путь. Лю люди да? хотят этого. В конечном это... и люди же хотят этого. Я знаю, все не так было легко и просто, потому что э, очень много было потрачено усилий, очень много э, мы учились, обучались, мы развивались, мы внедряли э, новые знания, да, поэтому то есть, это нелегкий путь да, для того, чтобы ну, прошел 21 год, а да, вот через 21 год быть э, тем, кто ты есть сегодня. То есть... Ты разрушила мечту многих, что можно взять и проснуться в один момент счастливым и прям успешным. Каждый сам для себя решает, да, насколько да. человек, кто-то просто хочет ходить на работу, а кому-то этого недостаточно. Mm. И хочется больше знаний, больше практики, О, больше так, наверное, опыта. Наверное, это ключевое, это больше, развиваться, больше да? развиваться. То есть развиваться как саморазвитие, так и профессиональное развитие. Только тогда можно чего-то добиваться. Конечно. То ли в этой специальности, mm -hmm. то ли в какой-то другой, но все равно да развиваться. да? Конечно. Ты сказала, вспомнила вот как тот момент, когда ты зашла в клинику Эскадент, новую, ты сказала, что да, это был совершенно другой уровень. Это было уже 20 лет назад. У нас была клиника на три кабинета и лабораторию на территории детского садика. Да, мы переехали... Клинику СКД это было также: три кабинета: была да. лаборатория, была стерилизационная. Она была большая, она была, просто, она была новая. Новая. И красивая. И, красивая, И да. красивая. В клинике Эскадент мы с тобой работали очень много. Да. Ты помогала, ты была моим ассистентом. Мы очень много работали, очень много оперировали. Ты помнишь тот день, когда возникла идея открыть период-центр? Да. Это, Расскажи, это... Как, как у тебя это помнится, потому что я понимаю, сколько людей, столько воспоминаний, и у каждого история своя. Вот мне интересно, вот что ты помнишь? Значит, 2008 год, вы ко мне подошли, в клинике у нас врачи, общие стоматологи, они проводили гигиену, у нас на то время был аппарат «Вектор», но вы как ортопед. Да, все равно мы не получали тех результатов, потому что невозможно было сделать хорошо ортопедическую работу, потому что десна была воспалена, она кровоточила, а вектор, ну, он не приносил нам тех результатов, которые мы ожидали. И вы ко мне подошли, и говорите, Лен. Давайте вместе разберемся в парадонтологии. И вот с 2008 года у нас понеслось. Да? Я пошла на курсы, вы, то есть мы одновременно получали знания и э, постепенно внедряли их в клинике СКД. Это был у нас один кабинет, э, был кабинет парадонтологический, где мы проводили гигиеническую фазу, то есть проводили гигиену и начинали заниматься парадонтологией. И в 2009 году мы получили уже первые результаты. И постепенно мы становились более сильные, постепенно, то есть у нас было, ну, было больше результатов, было больше лучших клинических ситуаций. И тогда, в 2013 году, мы все знаем Виктора Николаевича, он не стоит на месте, то есть он постоянно как двигатель, да, то есть и у вас возникает желание открыть периодцентр. Поэтому 2013 год, он стал таким переломным, и в 2013 году, в сентябре, 13 сентября мы открываем период-центр. Я просто очень хорошо помню ту пародонтологию, которая была э, с самого начала. Mm -hmm. Мы пользовались теми знаниями, которые были у нас тогда в руках, то, что нас учили в институте. Я очень хорошо помню ступку такую там, где пестиком Николай Болесович. Это не, даже Николай Болесович, это вы делали, да, как ассистенты? Или, это, или он этот... Не, не, это мы делали, у нас был не статин, тетрациклин. Тетрациклин, как-то это все развивали, потом делали какие-то повязочки, там вот эти, да, потом грели биоптроном. Потом, ну, в общем, вот это все шаманство. Только с бубном мы, по-моему, очень не танцевали вокруг пациента, но, в принципе, были на грани этого, да. И это не работало. Это не работало, и э, за вектор, мы вектор, насколько я помню, с 2005 года. В 2003 3. году, да. Вектор, да. Мы, я помню, и на обучение ездили, э, обучались этому, э, работы с этим аппаратом. Да, 2013 год. Это стал таким, когда мы открыли период Центр. Что ты помнишь, как мне интересно, вот опять же, вот, то, как ты помнишь то, тот день, когда мы открыли период-центр. Как, каким ты его помнишь? Это была стоматологическая выставка. Мы были на выставке, э, о нас никто не знал. Мы э, к нам подходили на выставке, и все думали, что мы что-то продаем. Uh -huh. да? А мы всем говорили, что мы центр парадонтологии, мы лечим. Никто не верил, да, потому что все думали, ну, гигиена просто. Поэтому это был день выставки. Мы с выставки приехали в центр то есть это здесь, в этом помещении. И у нас как был день открытых дверей, 13 сентября. Помнишь ты или нет, когда мы начали передавать свой опыт? Я точно помню, что в какой-то момент, когда мы разобрались с пародонтологией, когда угу. мы получили хорошие результаты, у нас возникла идея, да, мы делаем период-центр. Ты помнишь или не помнишь, мы начали делиться опытом еще до открытия период-центра или это было уже после? После открытия, открытия. период-центра. Когда мы открыли, потому что уже на выставке мы э, стояли, когда мы стояли на выставке, мы показывали свои результаты лечения. Mm -hmm. Mm -hmm. Да, mm -hmm. поэтому э, это только все начиналось, и буквально, наверное, через полгода, через год мы начали э, очень много. То есть мы начали уже на территории клиники проводить мастер-классы, mm -hmm. мы mm -hmm. начали э, участвовать как э, лектора, да, на конференциях. Это были и Восточноевропейская конференция, это был и Dental Days. Да, да. Э, также нас приглашали и в Казахстане, и в Грузии, только не только в пределах Украины. Mm -hmm. Mm -hmm. Но это было после, да, после да, открытия периода да, центра, да, после открытия. я помню, что вот в этой клинике потом освободилось помещение рядышком. Мы там сделали учебный центр, угу. и сейчас там этот учебный центр существует, и там проходит обучение. Опять же, жизнь идет, время идет. Откуда у нас взялась идея открыть период-центр хирургии? Мы занимались здесь не хирургическая парадонтология, да. Да, только консервативное лечение. Да. И нам все-таки не хватало еще хирургии. Поэтому возникает такое желание открыть период. Во-первых, уже здесь нас становилось больше, база пациентов она возрастала, да. Поэтому нам начали очень много доверять врачи-стоматологи. Mm -hmm. да, к нам начали направлять реферативных пациентов. Mm -hmm. Поэтому э, нас становилось, то есть, знаете, как оно как снежный ком, все-все-все увеличивалось. Поэтому возникла идея открыть период Соджери. это центр парадонтологии, и с большим таким направлением хирургии. И получается в этом году 25 лет, в прошлом году 20 лет эскаденту, 10 лет период центру, 5 лет хирургии, да, угу. период центр соджери. То есть оно получается как некий эволюционный процесс такой. видите, вы спрашивали, почему ты в компании столько лет? Потому что мы постоянно-постоянно развиваемся. Да, и в том же году, позже, да? в том же году мы запустили еще новый проект, о котором там коллектив нас уже знает, а угу. коллеги еще не сильно слышали. Это новый проект Твой Дентал, да, или Твой Аден. Ну это, это не не это не сегодня. Просто uh -huh. опять же мы как э, к тому, что мы все равно идем дальше, мы развиваемся. Я знаю, что нам недостаточно тех знаний, которые у нас есть. Uh -huh. Я знаю, что следующий этап это это научные исследования. Я знаю, что следующий этап для нас, как для компании, мы обязательно должны копнуть глубже, и мы должны раз, идти дальше и развиваться, потому что все, чем мы занимаемся на сегодняшний момент с парадонтологией, это все находится на уровне физиологического тела. Есть еще те состояния, которые влияют на здоровье физиологического тела. Это психоэмоциональное состояние, да, это ментальное здоровье. И это то, куда мы будем дальше идти. Мы будем заниматься изучением, еще глубже заниматься этим изучением этого заболевания. Мы будем смотреть, что еще дать больше по нашим пациентам, чтобы еще больше им помогать. Это серьезно. Да, да. На нашу профессиональную жизнь нам точно хватит, uh -huh. чем еще заниматься, потому что заниматься научными исследованиями, заниматься э, изучением этого заболевания, исследованием этого заболевания, коль мы взяли сейчас уже э, вот эту, как взяли на себя ответственность, да, ответственность быть максимально полезным людям вот в этом направлении и дать им максимальную пользу, то следующий этап это все-таки наука и исследование и клинические исследования, научные исследования и становится еще еще становится более опытным, потому что все, что касательно практики, здесь здесь все понятно, а mm -hmm. вот что дальше, что еще больше можно, да, да? рекомендации по питанию, mm -hmm. рекомендации по э, духовному состоянию, да? эмоциональное, опять же, ментальное здоровье, это то, чего нам врачам немножко, как мы мы не смотрим в этом направлении, но я думаю, что там если пойти туда еще дальше или выше, я думаю, мы будем лучше помогать еще нашим пациентам. Ну, мы э, очень помогали нашим пациентам. Вспомните, в 2016 году э, мы были сооснователями Украинской пародонтологии да, э, да. когда вы были вице-президент, да, да, было, было а такое. я была координатор секции гигиенистов. Да. Вспомните, сколько мы ездили, насколько мы поднимали уровень парадонтологии в Украине. Мы открывали ассеретки, мы говорили всем врачам, стоматологам, что парадонтит лечится. Да, это даже лозунг был. Подождите. У нас, у нас ну, даже лозунг был, такой пародонтит лечится. Да, да, не слушайте, да. не слушайте никого, не смотрите, парадонтит Поэтому лечится. я думаю, что мы вот с 2016 года уже несли, да, и уже, в, опять же, там, в массы, да, несли о том, что парадонтит, да. Да, да. Хотя у всех бытовало такое мнение, да, бытует мнение, что парадонтит не лечится. Я думаю, что благодаря этому и получается, наши коллеги-врачи поверили в то, что это работает, очень многие начали заниматься этим. Сейчас я даже от многих слышу, что вот это такая специальность, которая перспективная, которая такая на пике. И молодежь видит здесь перспективу развития для себя. Хотя парадонтологией занимаются не один десяток лет. И то, что периодцентр один из немногих проектов, который стал э, таким как локомотивом э, в развитии Украины. Я не говорю единственным, а одним из. Это действительно очень круто. И э, меня, честно говоря, даже как э, распирает гордость определенная за то, что мы приложили усилия к этому очень и, много и сделали усилий, большой Потому вклад, что никто да? не верил. Даже вот вспомните, когда только мы... У нас, я помню этих первых пациентов, которых мы ждали. Да, я помню, э, вперед центр, мы начали прием, это был мужчина. Ага. Э, это был пациент клиники СКД. Да, и первого пациента мы приняли здесь, на территории период центра. И было, был такой сложный путь, э, опять же, то, чтобы максимально э, мы имели такое количество пациентов, которые у нас сегодня. То есть это все было не просто так. Да? Это все максимум приложено усилий да, со всех сторон. Да, это и коллектив, ну вообще очень, так это люди. Да, поэтому в компании очень важно с кем. Я думаю, что то доверие, которое сегодня есть у компании Периоцентр от наших коллег, это показывает то, сколько людей, сколько коллег нам надо пациентов на лечение. лечение да, мы лечим. Мы 10 лет работаем в направлении реферативного приема. То есть нам присылают, мы лечим, отправляют. И сегодня очень большое количество врачей из Украины доверяют нам как специалистам. И, как говорят, если вам в период центра не помогут, то вам нигде не помогут. А, а это почему прям... они так думают? Потому что они видят результаты, результаты лечения. Все, поэтому и отношения, да, насколько мы коллегиально относимся, да, и результаты лечения. И Круто. тут как бы ты ни заявляла себе, не говорила, какой ты классный специалист, то есть они видят, потому что пациенты приходят, они возвращаются и опять же там видя эти эти ситуации уже после, да, они максимально нам направляют еще, еще, еще. Пациентов. Как получается так, что э, есть культура передачи опыта, есть культура уважения, есть Внедрена система наставничества. И я вижу эти лица, я вижу, какой коллектив сейчас работает в период центре. Как так получается, у тебя, как у руководителя, что вот такой коллектив? Ну, у нас есть корпоративная культура. Да. Она вот где-то пост... написана у тебя. Конечно. Мы постоянно работаем с коллективом, мы проводим индивидуальные встречи, мы мониторим да, эмоциональное состояние то есть каждый день очень важно чтобы сотрудники были счастливы ты говоришь какие-то такие вещи которые ну, ну как это можно сделать сейчас сотрудникам счастливыми вот просто я, разговаривать я не с ними надо и все да все просто разговаривать и этого достаточно сотрудники будут счастливыми это очень важно это секрет секрет от Елены Александровны просто разговаривать и сотрудники будут счастливыми колись колись, что ты Обратная делаешь. Обратная связь, Виктор Во-первых, все зависит еще от руководства. Насколько ведь коллектив считывает, насколько ты открыт, насколько ты готов делиться опытом. Наша задача как руководитель создать такие условия в клинике, чтобы максимально было комфортно. Поэтому мы должны думать о комфорте наших сотрудников. Чтобы это было то, что вы говорите, счастье складывается с частей. Это и эмоциональное, и физическое, и финансовое, и духовное. То есть мы должны думать. Mm -hmm. Да, чтобы это счастье складывалось с этих частей mm -hmm. у сотрудников. Конечно. Но, ну, но на то, то, что мы можем повлиять. Ну, это на самом деле очень интересно, потому что действительно тот коллектив, который сейчас есть, я вижу эти лица, я, вижу, я слышу этот смех э, в, в, на территории клиники. Значит, если люди смеются, И если люди, если, ну. Да, значит, мы делаем все правильно, как руководители. Да? Потому что э, э, если люди в хорошем настроении, если они излучают энергию, значит все хорошо. Поэтому я и думал, что, возможно, у тебя есть какой-то секрет, но ты не делишься. Не, мы проводим секретом. анкетирование, да. Опять же, для себя мы понимаем, какие слабые стороны где у нас, да, и обязательно вот, знаете, как у нас было был один в анкете был один из вопросов: как часто тебя хвалит руководитель, угу. как часто он с тобой разговаривает. Угу. Большинство сотрудников написали, что Часто. То есть, то есть ты, видишь, ты видишь вот этот успех вот этого проекта, я виду сейчас в виду как коллектив, настроение коллектива это то, что идет регулярно… Потому работа, что просто... работа с коллективом. Регулярно работа, регулярно общение, регулярное выяснение потребностей, где-то докручивание условий Конечно. труда и заработная плата, то есть чтобы вот это все оно было вот гармонично насколько возможно. Правильно? То есть, оно знаете как оно держится, оно мониторится постоянно, да? Есть такое слово «на кончиком пальцев». Да, и это да, как единый организм, и ты понимаешь, если где где-то что-то, то есть ты максимально стараешься повлиять на это, да? Ну, я хочу тебе сказать огромное спасибо, потому что тут огромный вклад mm -hmm. твой, ты каждый день на месте, ты каждый день с ними, ты каждый день э, это все мониторишь и держишь. Замечательный коллектив. Спасибо тебе огромное, это искренне, это огромная твоя заслуга. Спасибо. Расскажи мне, пожалуйста, про наставничество. Вот мы, yeah. э, ты несколько раз э, упоминала в разговоре наставничество, наставничество, наставничество. Что в твоем понимании такое наставничество? Ты являешься сейчас наставником для многих сотрудников, для, для многих врачей. И сейчас э, у нас даже э, есть как сертификат, там, где вписан наставник. Скажи, пожалуйста, что есть наставничество для тебя? Ну, для меня наставничество это молодые специалисты, которые приходят к нам в клинику. Это молодые врачи-стоматологи. Это те врачи, которые мечтают быть парадонтологами. Мы даже уже на собеседовании, опять же, когда человек болеет и хочет быть парадонтологом, да, то есть мы уже ну, даже… в хорошем надо... смысле болеет. Болеет, да. да. Парадонтология. Парадонт... Да. Поэтому мы изначально подбираем себе тех специалистов, которые хотят быть парадонтологами. Да, это очень важно. Правда. Затем, когда они приходят к нам, их путь начинается с ассистентства. Мы присматриваемся, они присматриваются к нам, мы смотрим, насколько это тот человек, с которым мы хотим идти дальше, и точно так же они смотрят. И если это тот а человек, они который нас, выкладывается. Они, они смотрят хотят ли они быть в компании с нами? Хотят быть с нами, да. Конечно. Поэтому это обоюдный процесс такой очень важно. Да, угу. поэтому это с двух сторон. Да. И если у нас произошла любовь. Все. Мы берем его э, на обучение. На обучение, но тут. Это, это, начале... но это, нет, ну это же не, не обучение. Нет. На самом деле я понимаю, что э, обучение это часть наставничества. Да. И причем не самая большая, потому что если взять вот даже то обучение, которое проходят специалисты, которые обращаются к нам на обучение, то, то это всего на ну там несколько часов, ну условно, да, там какие-то мануальные навыки, то есть обучение закончилось. А наставничество – это что-то другое. Это вот так взять за руку и вести. Да. На протяжении э, всего того времени, пока они станут э, ну, теми специалистами, которые будут работать с тяжелой э, стадией. Uh -huh. А когда заканчивается наставничество? Наставничество заканчивается, когда я могу доверить пациентам, uh -huh. и мне не будет э, стыдно за их работу. Я сейчас говорю о чем? Когда заканчивается твое наставничество? В моей голове, никогда, наставничество... Да, не... никогда, никогда не закажу. Ну как это? И, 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 у меня есть, например, мой наставник, мой папа. Угу. Да, это мой наставник. Он всегда останется моим наставником. Всегда. Да, вот сколько я буду жить, мой наставник, он останется моим наставником. Та система, которую нам удалось здесь выстроить в Период Центре, я опять же говорю открыто, это действительно уникальная, потому что здесь уже внедрена система наставничества, и ты не единственный сегодня наставник. То есть ты со своей стороны один из наставников уже, да? Хотя раньше только ты занималась этим, но ты смогла уже подготовить других наставников. И теперь эта система передается дальше. И я безумно рад, что нам получилось создать вот выстроить такую систему наставничества, когда тех врачей, которых мы готовим, они реально крутые. Они сильные. Я понимаю, что будучи наставником те люди, в которых мы вкладываемся, которым мы передаем опыт, ты со своей стороны, я со своей стороны, уже следующие, там, Таня со своей стороны, Алина со своей стороны, то есть те люди, которые уже сегодня Юля, да, которые угу. уже есть наставниками, передают. это вы супер, молодцы, молодцы, огромное вам спасибо. И я точно знаю, что те врачи, которые уже пошли как, прошли наставничество с вами, они или все навряд ли, но кто-то из них будет уже наставником для следующего поколения. Видите, но ну, здесь работает, э, здесь мы как наставники. Periodication да. это э, это обучение. Да. Это да. часть. Поэтому это, знаете, как в гармонии, да, то есть все, все это потому что единые протоколы, единые стандарты. Здесь очень важно, здесь выстроено то самое изначально, да, поэтому очень важно тут не только мы как наставники, да. Ну безусловно. Да. Поэтому и это действительно очень интересно, что удалось выстроить такую систему, когда мы можем максимально эффективно помогать специалистам становиться. Да, сегодня мы работаем как максимально быстро, как максимально эффективно сделать специалистов за очень короткое время. Зачем тебе это? Мы же будем масштабироваться. Поэтому наша задача максимально быстро, чтобы нас становилось еще больше. Это это 100%, потому что, опять же, люди потом идут и ну, нам доверяют, доверяют. Нашу работу видят врачи-стоматологи, поэтому, то есть, мы не имеем права на ошибку. Я помню, как шаг за шагом выстраивались те уникальные протоколы, которые сегодня есть у нас а в компании. Оно собиралось, оно собиралось. Я же говорю, что, то есть, у меня одни курсы, у вас вторые. Вы поехали за пределы Украины. Мы максимально специали, это все собирали, было. анализировали, внедряли, да, получали первые результаты. То есть, и тогда, знаете, как оно постепенно, да, возникло желание открыть периодцентр потому что мы уже хотели выйти за пределы одного кабинета. Чем ты себя видишь через 5 лет? Ну, я вижу себя в компании, да, я вижу себя руководителем, наставником. Это большая клиника. Это... Клиника в Украине. Ну, и очень хотелось бы еще за пределами Украины, чтобы мы максимально масштабировались. Поэтому то есть я не останавливаюсь на достигнутом. Дальше больше, дальше больше развиваться, больше обучать. Поэтому чем нас будет больше, тем мы большему количеству людей в Украине поможем. Лен, я хочу искренне поблагодарить тебя за то, что мы с тобой пообщались. Мне было очень интересно вернуться назад, э, прожить эти эмоции повторно. Э, то, что мы сегодня с тобой проговорили. Я искренне благодарен тебе за, за те года, которые ты рядом, за те года, которые мы работаем вместе, за то, сколько мы сделали вместе. И мне э, очень приятно сегодня с тобой общаться. Огромное тебе спасибо. Я тоже хочу поблагодарить вас. Хочу поблагодарить вас как наставника, как человека, который не сидит на месте, да, который сам, да, и как двигатель такой и нас за собой тянет. Спасибо, что мы не останавливаемся на достигнутом. Спасибо большое за то, что мы развиваемся, мы обучаемся. У нас нет такого, чтобы мы не проходили какие-то курсы, чтобы мы не не читали книжки да? поэтому спасибо большое вам за то что вы работаете с нами за то что вы максимально то есть, нас держите в тонусе поэтому дальше больше спасибо